предположим, ему было 200. 100 из них он не знал, как быть. Спотыкался на ровном месте, начинал огород городить. Посреди VIP-резервации в пятизвездочном гамаке длинноногие галлюцинации были с ним на короткой ноге. 200 лет не то чтобы скучно, 2 по 100 с грехом пополам. Кто бы знал, зачем это нужно первобытным диким мозгам? Кто бы знал, а теперь едва надо ли, лишь в потемках души глубоко. Хлопотали, свистели и падали в убегающее молоко. Боевые лузеры падали, нам опять ничего не задали. Мы опять мало что поняли, раз отжали, 2 узаконили, 3 купили, 4 продали, 5 нашли, опять потеряли. 6, 7, 8 и 9 виноват во всем черный лебедь. Предположим, что без кожи можно жить, не тужить. Предположим, да, похоже, все может, все, все может быть, все может, все, все может быть, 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 все, все может быть может, все, все может быть. Предположим, не было дня, чтобы он не перечил судьбе, уходил слишком часто в себя, еще чаще был не в себе. Эволюции новая стадия, неподвижно застыв без движения, как баран у ворот восприятия. Знал за ними тупик просветления, знал баран и индюк себе думал. Над советами навигатора ветер дунул, океан плюнул, полетел лепесток вдоль экватора, а потом полетел поперек. Юг на север, Юпитер в Сатурн, ты лети, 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 лепесток, практикуй теорию струн. Ты лети, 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 лепесток, тики-так, тики-тук, тики-ток. Ты веди, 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 ЗОЖ, ты копи, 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 криптогрош. Предположим, что без кожи можно жить, не тужить. Предположим, да, похоже, все может, все, все может быть, все может, все, все может быть, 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 все, все может быть, быть может, все, все может быть. Предположим, со скоростью света он мерцал среди звезд и планет. Предположим, он не верил в приметы, хотя сам был одной из примет. В школе танцев на пепелище был он мастером, что говорить, из блохи кроить голенище, да из пустого в порожнее лить. Предположим, со скоростью тени исчезать в полуденный зной, среди прочих исчезновений мог сравниться с новой волной, замеревшей в зеркальном фьорде в ясном омуте синих глаз. Предположим, он жил в этом городе, предположим, живет и сейчас. Предположим, он жил в этом городе, может, в Шамбале, может, в Вологде, в Чевенгуре, а может быть, в Таллине, в самом центре, на самой окраине. Предположим, что без кожи можно жить, не тужить. Предположим, да, похоже,
быть может все, все может быть все, все может быть, все может все, все может быть. Предположим, на раз, два, три прекратятся стихийные бедствия. Он знал причины внутри, снаружи одни лишь последствия. Он знал, что положено знать алхимикам и умалишенным, это лишь ремесло побеждать. Но искусство не быть побежденным. Белой ночью в рассеянный свет налегке уходил пилигрим. 50 высокосных лет, 50 высокосных зим, уповая на Млечный Брод, где на заоблачной глубине сад мелодий цветет между нот в сверхзвуковой тишине. Сад мелодий цветет круглый год, а вокруг то закат, то восход, а в кругу то диез, то бемоль, жженый сахар, морская соль. Предположим, что без кожи можно жить, не тужить. Предположим, да, похоже, все может все, все может быть, все может все, все может быть, все, все может быть, быть может все, все может быть.